Машина Bosch, не работает сушка. Макс 5. Проблема либо в этом датчике, либо пробит нагревательный элемент, либо же проблема с блоком, который вот стоит здесь, зафиксирован. Здесь на нем есть блок сушки, 2 реле 9 вольтовые на 9, не на 12, 9 вольт реле. Вот. И еще одна бывает проблема, это вот с вентилятором сушки. Клинит. Либо он. Вот такая стиральная машина с сушкой Bosch.